Здрасте. Очень красиво. А вы не замужем? Да пока нет, как-то. Может, поработаем над этим тогда? Здравствуйте, я за водой пришел. А вы так сразу с серьезными намерениями? А у меня заходите знакомиться? только такие. Да? Да. Ничего себе. Не, ну я так не готова сразу, знаете, вот Под венец. таким, конечно. Не нагулялись, да? Почему с каждым? Не, ну что, ну так все подходят. Куда, на все тусовку куда-то идете, да? сразу. Да нет, мы на домашнем. В таком платье? В таких платьях. С Маргарет Сужина, и вот, собственно, решили пиццо. Вкусно? Да. Я не могу свою любимую. Он сзади стоит. Вы же повернетесь, познакомимся, телеграм возьму. Завтра на свидание пойдем. Надо язык тела развернуть. Я просто пытаюсь поделить. Можешь записать мой? Арсен. Все, давай. Давай, давай. Вы ты тактильный, конечно. Ну, кстати, тебе приятно обнимать, реально. Ну, подожди. Не сомневаюсь, конечно. Да, Вот. Давай, на связи, пока. Да.